гигантская крыса. Природа вполне может постоять за себя. Попробуй-ка. Священник Грейвс. Природа вполне может постоять за себя. Стоять! Во имя света я реквизирую эти сокровища. Милосердие! Пусть боль говорит за меня! Что мне делать?
в себе. Повернись! Я уже атаковал. Так и было предначертано. Природа вполне может постоять за себя. Время разрушать! Бабах, детка! Что-нибудь должен защитить эту землю. Хочешь что-нибудь взорвать? Ощути гнев. Thank you.
Кто-то сказал бомба! Клинок жаждет крови! Легендарный меч, ломайся надвое! Моя не виновата! Старейшина Джари! Природа вполне может постоять за себя. Древние духи, я взываю к вам. Я не ведаю страха. Хвала предкам за этот дар. Узрите ярость, тёплый мастер-стор!
Отдай сокровище мне. Тебе не на что надеяться. Букашник. Ням-ням. Повеселимся. Как мне нанести удар? Должен защитить эту землю.
На колени! Ощути гнев природы. Повеселимся. Истинная мощь идет от древних. Ощути гнев. Не спали гость. Естественно. К предкам. Природа вполне может постоять за себя. Я говорю с мертвяками. Понятно? Понятно. Бухашник, мяу-мяу. Мне это надо.
Сраус принадлежит нам. Кому могила, а кому добыча? Хранит нас Тартола! Пробуди в себе зверя! Незваный! Хранит нас Тартола! Удар самой природы! Незваный гость! Вот кому смерть точно к лицу! Окунись в пламя! Только сегодня страшная сказка. А кому добыча? Повеселимся. Удар самой природы! Удар самой природы! Бухашник, ням-ням! Окунись в пламя! Thank you.
Побочные эффекты? Какие побочные эффекты? Повеселимся? Удар самой природы! Теперь я буду говорить сам с собой! Природа вполне может постоять за себя. Время боли! Без дела!
кашник. Быстрее! Повеселимся? Попробуй-ка. Настоящий лидер – это тот, кто указывает путь и хлещет отстающих!